У Черкасах буде новий генплан. Це є найважливіший документ у сфері містобудування, який затверджується органами місцевого самоврядування та визначає розвиток міста на найближчі 15-20 років. Наразі проект, створений харківськими проектантами, обговорюють у міськвиконкомі до дискусії. Долучилися фахівці, депутати та представники влади. Більше знає директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін. Дійсно, сьогодні департаментом архітектури було запланіровано. Презентація предварительно, модели изменений до действующего генерального плана. Его представляет подрядчик по данному проекту, это институт «Харьков-проект», город Харьков. На собрание по электронной почте мы пригласили всех депутатов Черкасской Минской Рады, громадскость, архитекторов города. Скажем так, основная повестка дня у нас – это обмен мнениями относительно проблем предыдущего генерального плана. Скажем, основные идеи, которые необходимо было бы нам предусмотреть в новом генеральном плане, сейчас осуществляется вот эта дискуссия. Основные, скажем так, основная потребность, которая, которая была вызвана данной работой, была связана с тем, что предыдущий генеральный план, он у нас разрабатывался в 2007-2008 годах. Как раз в период такого строительного бума, все мы помним, как у нас легко надавались кредиты на жилье, на развитие бизнеса, на скажем так, на строительство каких-то новых объектов. Генеральный план, скажем так, под влиянием вот этих вот течений предусмотрел некоторые, некоторые таких моментов, которые мы считаем на сегодняшний момент, не могут быть реализованы именно, ну, вот, например, вынос железнодорожного вокзала за территорию города в микрорайон Волочарский, вынос речного и грузового порта за территорию города, а также осуществление там на моемных территорий порядка 100 гектаров. То есть на сегодняшний момент эти скажем так, вещи не могут быть реализованы. Плюс генеральный план предусматривал вынос вынос нашего консервного завода, территорий, промышленных территорий в районе рафинадного завода, ну и так далее. Поэтому была поставлена задача перед департаментом ну, провести необходимые изменения, которые позволят реализовывать как раз свои права жителям и предприятиям территории города ну, в существующих экономических условиях. Сколько в колишние планы и сколько будет коштовать нынешние? Предыдущий план, генеральный план, он делался, ну, скажем так, с нуля, он разрабатывался, стоил, по-моему, более 2 миллионов гривен. Сейчас проходит его актуализация, то есть работает уже с существующим генеральным планом. Стоимость этих работ была определена на тендере, участвовало несколько ведучих підприємств по розробці генеральних планів і був определен победитель, так як я вже сказав, Харків проект стоимость проекту болі 700 тисяч гривень, сімсот п'ятдесят різних точно у новому плані передбачається виділення землі для воїнів АТО згідно з постановою Кабміну, території під технопарки для розміщення інвестиційних проєктів, облаштування благоустрою берегової лінії. Пріоритетним завданням є перспектива розвитку черкаського аеропорту, підвищення його класу до класу Б та розширення злітної. смуги. Ознайомитись із детальним планом можна буде на сайті міської ради.